любовный треугольник. Жорик, брат Диночки, отпущу-то, я так понимаю, что мой зятек. Опять будет отпуска котята, да, Динка? Она один раз точно отпуска родила, самых первых, а вторых, я не знаю, теперь видите, у нее пузо какое, пузо уже по земле волочится, как кавун. Кусочек, что ж я дядька не покормил? Сегодня у меня уже все закончилось, мясо, политики и мощные лапы. Кс-кс-кс. Смотрите, какие мощные лапы. Пушочек. Ты что, меня бояться стал? Ты же не боялся меня раньше. Пушок. Кс-кс-кс. Пушочек. Тю, отвык от меня уже. Долго меня не было в ракитном. Пушок. Взять нефиг взять. Ты только Жорика моего не обижай. А то я тебя обижу за него. Пушок. Не, у них с Динкой любовь. Жорик родной брат Динки, чтобы вы понимали. Родной с одного кота. Афина родила Норика, Жорика, малыша и Динку. Ну, что ты нюхаешь, она уже беременна давно, она не будет тебе давать. Позже сколько в этом году груш? Груш немедленно в этом году. Ни яблок нет толком, ни слив, ни абрикоса, груш полно. И огурцов полно в этом году тоже. Он за Динкой, теперь там. Опа. Вот жизнь сельская. Это Валгруша. Валгруша. Как там? Мабзовым. А вот этих нету, видите, почти. Слив почти же нет в этом году. Поганые сливы. Такой себе год. Кроме груши и огурцов ничего нету. Мало урожайный. То я жую и говорю. Прошу прощения. Все.